Денег нет, все болит. Пылесос накрылся, нагнуться не могу, спина болит. Привет, Оль. Привет. Денег нет, все болит, пылесос накрылся, спина болит. Подарки хочу. Девчонки, привет, что случилось? Привет, Алена. Все плохо. Денег нет. И подарки. Пылесос накрылся. Девчонки, привет. Вы Привет. слышали акция Фаберлик? Пылесос дарят в подарок. Да. Ничего себе. Слышали. А условия знаете какие? Нужно сделать умные покупки, каждый каталог на 100 баллов. И вы станете обладателем шикарного пылесоса. Да. Какого пылесоса? Вы получите золотой пылесос в подарок 2 в одном, пылесос и пылесос-трость. 3 насадки для мебели, сбора воды в труднодоступных местах. 2 щетки для сбора пыли и для сбора шерсти. Идеально подходит для уборки в автомобиле. Объем контейнера 400 миллилитров. Система сбора мусора «Циклон». Складная рукоятка, светодиодная подсветка. Высокая маневренность, поворот щетки на 360 градусов. Время непрерывной работы до 30 минут. Работает от аккумулятора. Мощность аккумулятора 22,5 Вт. Время работы 4 часа, вес 3 килограмма. Светодиодный индикатор батареи. Сбор воды до 400 миллилитров. Прозрачный контейнер для мусора. Гарантия 1 год. Участвуйте в акции, делайте 100 баллов, 8 каталогов подряд и получите этот пылесос